Счастье, школа нашла вам учителя, с которым вы не заскучаете. Это генерал-майор службы спасения Тосол Изольдович. Заходи. Всем привет, ребята! Меня зовут дядя Страхуев. И я стал реалистичным. Нужно только дождаться, когда кто-нибудь в коридоре заметит пожар и включит пожарную тревогу. А я пока поучу вас жизни. А то, как в Еги сдавать бре. Пожарной тревоги нет. Ничего, попробуем еще раз. Крутые очечки. Классное кино. Огненно. Да что же за народ-то безответственный пошел? Сам все сделаю.